Добрый день, уважаемые белорусы! Приветствует вас магазин-салон отопительного оборудования Котлов Бай, который находится в Минске по улице Алибегова, 12Б. Сегодня очередное видео по печи камины. В этот раз у нас Fairway модель Eric. Это российские печи-камины. Средний вариант такой для домов где-то площадью в районе до 50 квадратных метров при стандартных потолках. Мощность печи заявленная 10 киловатт, но это скорее всего максимальная мощность. Номинальная мощность где-то на уровне 7-8 киловатт. При небольших размерах здесь очень такая солидная масса чугуна, порядка 105 килограмм. И очень технологичная печь, очень много регулировок, сейчас подробнее на них остановимся. По поводу, сразу скажу, удобства использования, то есть какие дрова помещаются туда. Вот у нас здесь стандартная полежка 30 сантиметров. Она свободно здесь помещается. Можно сказать, даже 35, наверное, сантиметров сюда влезет тоже. И даже вертикально она входит свободно. Раз уж мы открыли уже и показываем вам внутренность печки, отдельно остановимся на таких элементах, как боковые двойные стены, задняя стенка. Ну и, конечно же, особенность этой печки — это вторичный дожик. Он три уровня. То есть первый, второй, третий ряд дефлекторов. Это говорит о том, что воздух подается в верхнюю часть камеры. Причем многослойная подача идет. Возрастает немного КПД печки. Ну и, конечно же, выброс СО резко снижается. Снизу воздух подается через вот эту вот регулировку. Потом проходит под колосником. Попадает за заднюю стенку, вот эту вот двойную, прогревается и только потом уже попадает в камеру сгорания. То есть регулировка вообще вот вторичного дожика встречается крайне редко даже на импортных печах, то есть на Инвикте, там, например, или на Йотуле и так далее, датских печах. Здесь же она уже сделана с регулировкой, то есть вы можете закрыть как систему чистое стекло, верхнюю подачу, систему, то есть подачу воздуха под колосник, и плюс регулировать еще вторичный дожик. В этой модели есть также подвижный колосник, который позволяет без открытой дверцы, то есть когда она закрыта, когда печь используется, загружены дрова, то есть поворушить колосник, и пепел, ящик будет ссыпаться, то есть не нужно будет открывать даже дверь, в принципе. Зольный ящик хороших размеров для такой печки. Вот, в комплекте идет варежка для того, чтобы вы не обожгли себе руки. Выход дымохода здесь предусмотрен как вверх, так и сзади. Диаметр дымохода здесь 140, то есть нужно переходить, если дымоход у вас не очень высокий, на 150 диаметр, увеличив при этом сечение. Либо уже, если дымоход имеет достаточную высоту, можно использовать 120. Еще раз по регулировкам, то есть верхняя подача, она же система чистое стекло, нижняя, она же колосниковая, и вторичный дожик. Ну и третья, если будет у вас уже элемент дымохода шибер, четвертая появляется регулировка тяги. Вот такая вот красавица небольших размеров, с большой массой, с хорошими регулировками для того, чтобы вы наслаждались пламенем, выстраивали работу печки под свою конкретную задачу. И я думаю, она очень понравится тем, кто хочет за небольшие сравнительно деньги купить вот такую технологичную печь из чугуна, которая вот способна топить достаточно большой объем помещения. Приходите к нам в Минске
по улице Лебедева, 12Б. Будем рады видеть вас. Салон Котлов Бай. До встречи.